Для меня очень хорошая энергетика в Днепропетровске, поскольку с городом очень много связано, я буквально проезжаю некоторых, мимо некоторых мест. Знаете аж мурашки по черепу. С 17 лет здесь становился на ноги. Очень много учителей было хороших. Сегодня даже удалось попасть в университет, в который учили, нашли мою старую зачетную книжку, за книжку занятия на вечер посмотрю как я учился да самое главное что все годы получал стипендию много хороших теплых встреч но порадовали некоторые очень такие для меня важные вещи я с удовольствием сегодня был на заводе ДЗМО и посмотрел что мы научились сделать старт для наших ракет я с удовольствием узнал что каба южная которая имела колоссальные проблемы для в работе своей сегодня на 5 лет обеспечена контрактами. Это означает, что наша технологичная отрасль начала нашего расти. самолетостроения, ракетостроения.